Слава Богу. Я только хотел сказать, что сами приедут и буду благодарить. Оказывается, они уже раньше меня приехали сюда. Это, по-моему, я так понял, что это в Франкфурте вы были, то есть первая конференция. А после этого я еще успел вторую конференцию провести там. Вы знаете, весь мир нуждается в Евангелии. Вы не представляете, как люди, жизнь на Западе другая чуть-чуть. То есть, тем больше материальной состоятельности людей, тем больше у них кризис, тем больше пустоты внутри. И мы, дай Бог, мы пошлем уже миссионеров с Украины уже к вам, в Германию, может быть, в этом году или в следующем году вообще-то. То есть нужно миссионеров везде. Вы знаете, Евангелие Иисуса – это единственный выход для этого мира. Я вымотаюсь ужасно во время этих поездок. То есть мое расписание выглядит так примерно. 10 часов или 9 часов утра, 9:30, может быть, выезжаем из дома, скажем 10 часов выезжаем, потому что первое служение всегда начинается в 10. Выезжаю из дома, провожу первое служение, 2 часа, такие частые служения, как бы беседы и так далее. Второе служение вечером, с 10 до 10. Я прихожу домой, где-то, пока поговоришь и так далее, к 12, к 11, ложусь спать где-то час или 2 часа, 5 часов встаю, молюсь, привожу себя в порядок, и опять в 9 часов ехал. И так каждый день надо проповедовать, надо спасать людей. И я приехал уже всегда так. И завтра 6 часов утра я уезжал в Россию. Потому что там уже сняли дворец спорта. 1000 людей ждут. И я должен там провести собрание завтра, целый день, субботу, целый день. В воскресенье утром приехать, успеть прилететь сюда, чтобы у вас здесь считать проповедь. Понедельник здесь прием будет, приемный день. Вторник ехать в Крым, с Крыма в Запорожье, оттуда попытаться приехать сюда на воскресенье, чтобы успеть проповедь. Мир нуждается. И вы знаете, что я думаю? Я думаю, чтобы Sunday не умер. Лучше, чтобы было побольше проповедников. Давайте начнем заниматься над собой, чтобы Бог использовал нас. Бог хочет всех использовать. Бог всех нас хочет использовать. И так хотелось бы, чтобы вся наша церковь превратилась просто в миссионерство. В Россию, по Украине, по всему миру ездим и проповедуем Евангелие. Мир томится без Христа. Весь мир мучается. Но я понял, что если вы хотите за рубежом ехать, без языка, тоже желательно остаться дома. Нужно выучить язык. Или там, или здесь. Но давайте будем заниматься, будем работать над собой. Но самое главное, будем работать над Словом Божьим. В Слове Божьем есть ответ на все вопросы жизни. Люди этого не знают, но когда мы начинаем говорить, решение приходит в жизнь людей. И люди счастливы, они благодарны, они готовы дать все, чтобы только получить ответ. Давайте будем стараться. Каждый будет делать свою сторону. И мы можем принести изменения в наш мир, наше поколение. Но я приехал на Украину, я тоже думал, надо Украину полностью спасать на самом деле. Вы знаете, давайте станем, будем вымотаться просто для Бога. Единственное, ради чего стоит жить, я убедился в этом. Это ради Царства Божьего, это ради Божьего. Потому что Бог, это единственный, кому вы можете жить, кто будет продолжать давать вам зарплату или награду здесь на земле. И не только 70 лет, пока ты будешь жить. Представляете, вы будете работать здесь на земле. За кого бы вы не работали? Если вас не уволят, даже если самое лучшее правительство Америки, допустим, или Японии, вам будут платить $1 миллион, может быть, в месяц, да? $3 миллиона.
5 миллионов каждый год. Сколько бы вам не платили? Вам, если вам 70 лет, вы уйдете на пенсию. После этого вы уже никому не нужны абсолютно. Хорошо, вам еще будут платить пенсии, так? Пенсии. Умрете после пенсии, все. До свидания, пока. Тебя не знаем. Взяли другого на место тебя. Но представьте себе Бога. Ты Богу служишь здесь на земле. Он охраняет тебя. Не только материальными ценностями. Вы знаете, что не все измеряется деньгами. Деньги это чепуха для Бога. Деньги это бумага. И для вас тоже деньги должны быть так. Но деньги нужны. Деньги нужны, чтобы решать важные жизненные вопросы. Бог дает нам и деньги тоже. Но не только денег. Он дает нам здоровье. Он дает нам радость. Он дает нам улыбку. Он дает нам счастье. Он дает нам здоровье. Он охраняет нас. Он сберегает нас. Он охраняет нашу семью. Он... Какими деньгами вы можете застраховать свое будущее? Какими деньгами вы можете застраховать своих детей? Какими деньгами вы можете застраховать свое здоровье? Ничем. Слушайте, я был в Германии, вот, они мне дадут сорвать. Когда Бог мне начал открывать, какие проблемы, болезни там в зале, я ошеломлен был. Вы знаете почему? Я думал, вроде бы это Германия, здесь у вас передовые врачи и медицинские приборы, технологии. Вроде бы у вас здесь все современное. Чего у вас такие больные? Столько больных здесь, как в Киеве нет, в нашей церкви нет. В нашей церкви уже нету столько больных, как там. У них все передовые технологии там, но они еще больше нас мучаются. Почему? Потому что мы под Божьим охраной. Мы не надеемся, да. Мы не надеемся на медикаменты, мы не надеемся на иголки, мы надеемся на того, кто дал нам здоровье, кто дал нам жизнь. Он лучше всякого врача знает. На него мы надеемся, на него мы уповаем. И вы знаете, не все оценивается материальными делами. Как ты оценишь здоровье? Только Бог может это делать. И представляете, Бог платит нам зарплату здоровьем, миром, покоем, деньгами, финансами. Он благословляет со всех сторон. Но слушайте сюда. Бог сохраняет нас и во время пенсионного возраста. Бог благословляет нас и здоровьем, и миром. Представляете, и это не закончится там. Когда мы умрем, мы и продолжим получить зарплаты там на небе. Потому что тогда, вообще, только тогда начнется по-настоящему оценка и вознаграждение за все наши трудов здесь. Стоит жить для Бога, друзья. Стоит жить для Бога. Я говорю, стоит жить для Бога. Потому что когда мы умрем, только тогда по-настоящему мы начнем получить награду за нашу жизнь. Когда мы умрем, когда я умру, это будет самое большое счастье в моей жизни. Потому что я не умер. Мы это понимаем, что мы не умрем. Мы идем просто получить награду. Я знаю, что я здесь выматываюсь. Я знаю, ради чего я здесь все это делаю. Потому что там вот караул будет. Вот там будет торжество. Там будет... И причем не на 100 лет буду теперь получить зарплату. Не на 200 лет, не на 1000 лет, не на миллион лет. А на вечно теперь моя жизнь будет обогащаться. Друзья, стоит жить для Бога. Это самая лучшая инвестиция, поймите. Там нету несправедливости, там нету вора там нету обмана там нету предательства там нету неблагодарности там. Эй, друзья, стоит жить для Бога. Здесь на земле столько непонимания, столько разочарования, столько обмана, столько слез, столько много чего. Но когда мы отдаем себе для Бога, мы делаем добро для людей, мы служим людям, но мы не ожидаем от них ничего. Мы не ожидаем от них ничего. Пускай людям, кому я помогал, делают мне пакости, пускай мне делают гадости, пускай меня ругают, пускай
Даже меня убьют после того, как я им помогу. Я-то знаю, что не все равно, что они мне воздаст. Добром или злом, все равно от них я и не ожидал ничего. Хочу ожидать только от того, кто остается верным в любой ситуации. От того, кто поймет меня в любой момент. От того, кто видит меня и мой мотив в любое время. От того, кто знает, что ради него я все делаю. От того, кто знает, что я от человека уже ничего не ожидаю, что я действительно добросовестно служу людям. Вот он может справедливо оценить всех нас. Вот ради него нужно жить. И если вы слушаете, делайте что-нибудь для церкви. И вы думаете, что вы делаете для церкви, это вы сами себя обманываете. Потому что никто не ожидайте благодарность от церкви. Делайте для него только. Если вы делаете что-нибудь для людей, и вы ожидаете что-то от людей, вы сами себя обманываете. Не надо ожидать ничего от людей. Ожидайте благодарность только от него. Вот за церковь я не могу гарантировать. За людей я не могу гарантировать, что они вам дадут благодарность. Даже за себя я не могу гарантировать. Но за него я могу дать вам гарантию. Он хороший гарантия. Он вас отблагодарит по-любому. И его благодарность, она вечна и весомая. Все, что мы делаем, написано, делайте как для Господа. Все, что вы делайте как для Господа. Не имейте задние мысли, расчеты там. Нет, просто как для Господа. Как для Господа. Если что-то вам отблагодарит, хорошо. Если нет, хорошо. Смотрите на него. Он верный Бог. Он ничего не пропустит. Он ничего не пропускает. И он знает, как отдать вам, вашим детям, вашим потомкам, то, что вы делаете для других людей. То, что вы делаете для других, Бог знает, как отблагодарить и отдать. Алло, стоит служить Богу. Я вам это говорю 100%. Если вы бизнесмены, зарабатывайте деньги и будьте лучшими бизнесменами. И делайте бизнес не только ради себя, помогайте людям, означайте людям то, что им нужно для жизни. Не давайте людям то, что убьет их, то, что уничтожит их. Торгуйте или продавайте одежды, допустим, чтобы люди могли хорошо выглядеть. Но делайте что-нибудь, что полезно людям. Желательно не продавать водки или сигареты, которые уничтожают людей. Нет, делайте добро в вашем бизнесе. Пускай ваш бизнес принесет благословение для людей. Это с одной стороны. И пускай с другой стороны, ваши доходы, ваши бизнесы, ваши приходы, пускай это пойдет на спасение людей. Это самое большое вложение, которое вы можете себе представить. Когда ваши деньги идут на то, чтобы вытаскивать людей от наркомании, от алкоголя, от проституции, от иглей, от семейных проблем. Когда ваши люди приносят людям радость и счастье в дома, вы не представляете, что это значит. Это счастье, высшее счастье. Или если вы не работаете, вы не зарабатываете деньги, может быть, у вас денег нет, но вы работаете где-то, работаете как для Господа. Всем сердцем выкладывайте все, чтобы люди могли благодарить вас, но чтобы Бог мог видеть и сам мог благодарить вас. Аминь. Стоит жить для Него. Стоит жить для Него. Стоит жить для Него. Стоит жить для Бога и для людей. Вы знаете, то, что я обнаружил за свою короткую жизнь, это то, что человек, который живет без Бога и не работает на Бога, не трудится на Бога, это просто мыльный пузырь. Вот мыльный пузырь и все. Все. Это как шарик. Воздушный шарик. Чтобы разбить и разрядить воздушный шарик, не нужен пистолет. Знаете, что нужен? Иголочку. И жизнь многих людей так и есть. Они работают всю жизнь,
А потом за один день все теряется смысл. Все теряется смысл. Они работают на всю жизнь, все делают. И однажды приходит, либо попали в аварию, либо он запил, либо загулял, либо ребенок пропал куда-то, или закололся, или запил, или что-то. Все теряется смысл за один день. Потому что когда ты не работаешь на Бога, ты банкрот самый настоящий. Самый большой банкротство – это жить без Творца. Представьте себе, как рыба может объявить свою независимость от реки или от воды. Это то же самое, что человек живет без Бога. Как ты можешь объявить независимость от Творца? Как ты можешь жить без источника всего? Вот так и мы приходим к такому дну нашей жизни, когда мы просто говорим, все, я на дне, все, сгорел. Мы сгораем, по-любому, рано или поздно сгораем, когда мы живем без Него. Но начните жить с Ним, и вы подключены к источнику. И ваша жизнь становится святущей еще раз. Как хотелось бы, чтобы мы это поняли. Знаете, когда я ездил сейчас в Германию, однажды бизнесмен один был там в зале. И он говорил мне и моей жене, говорит: слушай, вы так служите людям, вы так проповедуете. А у меня было как раз 2 дня перерыва, 3 дня перерыва между проповедью, между конференциями. И они говорят: пастор, мы соберем вас, все, мы не просим ваше мнение. Они уже купили билеты, арендовали, сняли гостиницу, машины там, короче. И говорю: все, сидите с нами, сажаем вас в самолет, хотите, не хотите, вам надо отдохнуть. И они повезли нас на Канарские острова. Или как? Не, Канарские острова, то есть возле Испании, да. И говорю: вы должны отдохнуть чуть-чуть. Но 2 дня это, конечно, не отдых. Но ничего. То есть, что я хочу говорить? Я хочу говорить, что после этого я видел, как много людей, западные люди, которые отдыхают там. Там никто не живет, все только приезжают и отдыхают. Или работники, которые обслуживают. Я мечтал об одном только. Как хотелось бы запускать всех членов нашей церкви на этот остров. Чтобы покаяние привести. Чтобы покаяние привести все. Без надежды, без цели, без стремлений, без никакой высоты. Люди абсолютно для пустяки живут. Когда ты начинаешь говорить им, они открывают рот, как будто они с космоса попали. Мы нужны миру. Вот то, что я хочу вам сказать. Алло, скажите кому-то после вас: ты нужен миру. Это правда. Мы нужны миру. Это правда. Мы нужны миру этому. Украинцы пробудит мир. Украинцы пробудит мир. Мы пробудим Европу во имя Иисуса. Вы знаете, что я думаю? Я думаю, что раньше Украина была житница, да? Украина была раньше житница Европы, да? Вот на этот раз, на самом деле, Украина опять станет житницей. Слушайте, только это правда? Хотите верить, не хотите верить, все равно это исполнится. Но только действительно, если честно, нереально, хотя бы по последующие 15 лет, чтобы Украина стала житницей Европы экономически. Нереально. Но, слушайте, через детей Божьих она обязательно станет житницей. Мы будем снабжать Европу живым хлебом. Живым хлебом. Вот это абсолютно станет. Мы станем духовной житницей Европы. Духовной житницей. И как хотелось бы, чтобы мы все приняли в это участие.
Без подготовки ничего не бывает само собой. Нам надо работать над собой. Будьте. Вы знаете, везде даже если вы не знаете иностранные языки, я вам скажу, везде есть украинцы и русскоговорящие. Куда бы ты ни ездил, проститутки точно есть. Украинцы и русские. Они везде есть. Можно начинать церковь для них. То есть мир нуждается в нас. А они потом уже своих любовников приведут. Мир нуждается в вас. И мы можем стать жительницей Европы и вообще миром, по сути дела. Откройте, пожалуйста, со мной книгу Бытие, 19 глава. Бытие, 19 глава. Хорошо, Бытие, 19 глава. Я хотел читать с 1 стиха по 17, но я думал, я уже много наговорил о другой теме. Я не знаю, почему я говорю все то, что я говорил вообще-то. Это не по теме, в принципе. Но, наверное, кому-то понадобилось. Может, кто-то может быстро читать по-русски. Пускай придет сюда и поможет нам. Бытие 19 глава, с 1 по 17 стихи. «И пришли те два ангела в Содом вечером, когда Лот сидел у ворот Содома. Лот увидел и встал, чтобы встретить их, и поклонился лицом до земли. И сказал: государи мои, зайдите в дом раба вашего, и ночуйте, и умойте ноги ваши, и встаньте поутру, и пойдете в путь свой. Но они сказали: нет, мы ночуем на улице. Он же сильно упрашивал их, и они пошли к нему, и пришли в дом его. Он сделал им угощение и испек пресные хлебы, и они ели. Еще не легли они спать, как городские жители содомляне, от молодого до старого, весь народ со всех концов города окружили дом. И вызвали Лота, и говорили ему: где люди, пришедшие к тебе на ночь? Выведи их к нам, мы познаем их. Лот вышел к ним ко входу и запер за собою дверь. И сказал: братья мои, не делайте зла. Вот у меня 2 дочери, которые не познали мужа. Лучше я выведу их к вам. Делайте с ними что вам угодно. Только людям сим не делайте ничего, так как они пришли под кров дома моего. Но они сказали ему: пойди сюда. И сказали: вот пришелец и хочет судить. Теперь мы хуже поступим с тобою, нежели с ними. И очень приступали к человеку сему, к Лоту, и подошли, чтобы выломать дверь. Тогда мужи те простерли руки свои и ввели Лота к себе в дом, и дверь заперли. А людей, бывших при входе в дом, поразили слепотою, от малого до большого, так что они измучились, искав входа. Сказали мужи те Лоту: кто у тебя еще здесь? Зять ли, сыновья ли твои, дочери ли твои, и кто бы ни был у тебя в городе, всех выведи из сего места. Ибо мы истребим сие место, потому что велик вопль на жителей его к Господу, и Господь послал нас истребить его. И вышел Лот и говорил с зятями своими, которые брали за себя дочерей его, и сказал: встаньте, выйдите из сего места, ибо Господь истребит сей город. Но зятям его показалось, что он шутит. Когда взошла заря, ангелы начали торопить Лота, говоря: встань, возьми жену твою и 2 дочерей твоих, которые у тебя, чтобы не погибнуть тебе за беззаконие города. И как он медлил, то мужи те, по милости к нему Господней, взяли за руку его и жену его, и 2 дочерей его, и вывели его, и поставили его вне города. Когда же вывели их вон, то один из них сказал: спасай душу свою, не оглядывайся назад, и нигде не останавливайся в окрестности сей, спасайся на гору, чтобы тебе не погибнуть. И 26 стих книги Бытие, 19 глава. Жена же Лотова оглянулась позади его и стала соляным столпом. Я проповедую сегодня на теме: сидя у ворот Содома. Это то, что делал Лот. 1 стих написано: и пришли те 2 ангела в Содом вечером. Ангелы пришли в Содом, когда Лот сидел у ворот Содома. Сидя у ворот Содома. Так и называл эту проповедь. Что такое Содом? В то время Содом был очень грязной
очень грязным городом или очень грязной страной. Это была извращенная страна. Это был прообраз мира, полностью мира. То есть, что имеется в виду мир? Мир, мирской жизнь, поход, как? Да, мир, лежащий во грехе, во зле, это прообраз извращенности. Это прообраз загнивания. Это прообраз, отпущения. То есть, Содом был очень отпущенным городом. Это город, который не имел нравственного или морального стандарта никакого. Люди делали все, что они хотели. Это как Лас-Вегас. Но даже в Лас-Вегасе там есть церковь. Такие церкви, как у нас. Одни из самых сильных церкви, они в Лас-Вегасе вообще-то. Там, как в Америке, там то плохо, то ужасно плохо. То хорошо, то хорошо. То есть, но тут было еще хуже, чем в Лас-Вегасе. Тут, то есть все, что хочешь. И здесь, допустим, один пример, маленький пример. В Содом пришли два неизвестных мужчины. И эти жители этого города, они не знали, что эти два человека, мужчины, были ангелами, оказывается. Но они были ангелы в виде человеков. И когда они пришли, эти мужчины, как соседи Лота, они, вы знаете, просто пристали к этим ангелам. Вы знаете, что они хотели? Хотели возлечь с ними, то есть поспать с мужчинами. Это мужчины приставали, не женщины приставали, мужчины приставали. И когда эти мужчины убежали и скрывались в доме, они ломали прямо двери, чтобы просто пролезть. И почему они пролезли и хотели так ломать двери? Потому что они заметили, что эти два мужчины, это иностранцы, с кем они еще не были. Новые лица. И они хотели поспать с ними. Это ужасный город. Представляете, вы приезжаете в город, на улице вас раздевают. Это ужас. То есть, это ужас. И это то, что здесь было. То есть, это омраченность полная. Это страна, которая была полностью уже опущенная. И Бог видел это. То, что там происходило в Содоме. И Бог поэтому и послал эти ангелов в Содом, чтобы предупредить единственную семью, которая нашлась там. Единственная семья, которая там нашлась, которая не живет разрешенной жизнью. Единственная семья, которая была от как-то наполовину еще порядочной, была семья Лота. И Бог послал по молитве, потому что Лот сам уже компромисс, он уже попал в компромисс, он уже там тоже уже начал жить как они. И только по молитве его старшего брата, Авраама, Бог услышал эту молитву и послал ангелов, чтобы его спасать. Потому что Бог уже принял решение уничтожить Содом именно огнем. И Бог послал туда, как мы говорим, дождь, огненный дождь, на весь город, и он распалил этот город. И до сих пор на территории Израиля, я был там, когда я был в Израиле, меня повезли туда, там, где Содом, старый Содом. И Бог говорит, что ничего там не будет расти. До сих пор эта территория там есть, ничего там не растет. Даже ничего живое не растет. Даже растение не растет. Даже, то есть, есть виды разрушенные дома эти все. То есть, проклятие это еще действует на Содоме до завтрашнего дня. Ничего там не живет, ни животные, ничего. Проклятие пришло и уничтожило Содому. Алло, и сегодня, друзья, Бог мне положил на сердце месяц разумения. Это у нас месяц разумения, чтобы мы поняли что-то очень четко для себя. Что, друзья, мы тоже с вами, как Лот сегодня, мы живем посредине развращенного рода. Хотите согласиться, хотите нет, но этот мир становится более загнивающий и более загнивающий, более развращенным и более развращенным. И праведникам жить в этом веке, праведникам жить в этом мире становится очень небезопасно, друзья. Мы должны осознать, друзья,
дать себе отчет о том, кто мы такие. Мы не как мир, друзья. Мы не как прошлые. Мы другие. Мы отличаемся от мира сего, друзья. Вы должны понять для себя очень четко, что вы искуплены кровью Иисуса Христа. Мы искуплены, друзья. Мы очищены кровью Иисуса. Мы уже не Содом. Мы не как прошлые в нашем обществе. Это не важно, какое общество. Это не важно, в Америке мы живем, или в Африке мы живем, или в Европе мы живем, или в Азии мы живем. Мы искуплены кровью Иисуса. Спасенные люди, они знают себя везде. Мы спасены. Мы не как прошлые. Мы не живем, как весь мир живет. Мы не живем, как наши соседи живут. Почему? Потому что мы жили, как они жили раньше. Мы тоже курили, мы тоже гуляли, мы тоже кололись, мы тоже пили, мы тоже блудили, мы тоже воровали, мы тоже обманывали. Но однажды Иисус пришел в нашу жизнь. Он спас нас. Он очистил нас своей кровью. Он омыл нас, сделал нас чистыми. Поэтому мы не курим, мы не пьем, мы не колемся, мы не гуляем. Почему? Не потому что мы потеряли способность это делать. Не потому что мы зомбированы. Нет. Потому что это уже нам не дает кайф. У нас другой кайф теперь. Кайф в том, что Бог живет в нас. Кайф в том, что мы общаемся с Богом, который есть источник жизни. И теперь мы получаем наш кайф от Него напрямую. Теперь жизнь Бога внутри нас, как фонтан. Фонтан радости здесь, что не надо уже заправлять ими, чтобы эту радость получить. Фонтан радости в наше сердце, что не надо уже искать грехи где-то, чтобы это делать. Но, друзья, хочу предупредить вам, живя в Содоме, чтобы не стать как жители Содома. Сидя у ворот Содома, и живя в этом мире, Иисус говорил, вы живете в этом мире, но вы не от мира сего. Евангелие от Иоанна, 17 глава, откройте, пожалуйста, читай нам. Евангелие от Иоанна, 17 глава. Мы не от мира сего. 15-16 стихи. Посмотрим, как Иисус это говорил. То есть мир этот предлагает нам все прошлое, чтобы стать как этот мир. Мир через телевизор, мир через передачи, через уголки, через алкоголь, через вечеринки разные. Особенно сейчас летом. Мы поедем на отпуск, да? Мы поедем отдохнуть. И ты начинаешь слушать разные жуткие истории. Кто-то поехал в Крым, уже приехал, уже изменил мужа, уже изменил жену, случайные связи, уже переспал с кем-то, уже пил, уже соблазн попал. Алло, живя в Содоме, будьте осторожны, чтобы не стать частью Содома. Не молю, чтобы ты взял их из мира, но чтобы сохранил их от зла. Они не от мира, как и я не от мира. Иисус говорит, мы не от мира. И очень важно, чтобы вы знали свою идентификацию. Алло, верующий, который не знает, кто он такой, он не ценит свое спасение. Очень важно, чтобы вы оценили то, что вы есть. Искуплены, очищены кровью Иисуса, что вы спасены. Это жемчужина нашей жизни. Наше спасение, это наше богатство самое большое. Это наша самая большая ценность. И, друзья, дьявол знает цену вашего спасения. Дьявол знает ценность, которую вы носите. Дьявол знает, что спасение, это самое важное, что у человека. И он сделает все, чтобы нам с вами потерять. Чтобы мы потеряли это спасение с вами. И поэтому, живя в этом мире, очень важно, чтобы вы не наступили на Содом. Чтобы вы не пропустили себя в Содом. Вы знаете, этот мир будет бросать нам всякие приманки, чтобы стать как мир. Он знает, что потихонечку, мало-помалому, мы скоро, если мы будем подаваться на его приманки, мы просто станем как мирские люди. И однажды мы будем продолжать думать, что мы спасены. Мы будем продолжать обманывать себя, что мы искуплены. Но дьявол будет знать, что нет, но у него в кружках. Что нет, он уже давно нас посадил. Этот мир, оно очень деликатный мир. Очень деликатный мир. Этот мир очень, этот мир заманчивый мир. Этот мир, заражает. Этот мир как, зараза.
Оно ходит повсюду, грех ходит повсюду, зло ходит повсюду. Библия говорит, 1 послание Иоанна, 5 глава, 19 стих, что весь мир лежит во зле. Зло повсюду. Но вы от Бога. Алло, друзья, очень важно, чтобы вы поняли, откуда вы. Мы от Бога. Мы не от мира сего. Иисус говорит, они не от мира сего. Я не молюсь, чтобы ты взял их от мира, но чтобы ты сохранил их от зла. Мир все лежит во зле. Но каждый из нас должен бороться сознательно против наступления зла, против наступления чумы. Мы должны быть бодрствовать просто. Алло, бодрствуйте. Бодрствуйте мужчины, особенно молодые. Бодрствуйте женщины, особенно молодые. Летом пришло. Бодрствуйте средние, ну, на праздника, на водки, на пиво, на все. Бодрствуйте. Гомора и Содом, они ищут кандидатуру новую. Ты не будешь следующей их жертвой во имя Иисуса. Я говорю, не дай Бог, чтобы ты стал следующей жертвой Содома. Не дай Бог, чтобы мы с вами стали следующей жертвой Гоморры. Аминь. Надо бодрствовать для этого. Колоссянам 3 глава читайте, с 1 по 3 стихи. Библия говорит, мы должны знать нашу идентификацию. Идентификация наша – это небо, друзья. Мы искуплены. Наш дом – это не этот мир. Этот мир воняющий для нас. Этот мир слишком грязный для нас. Этот мир слишком недостойный нам, друзья. Мы святые Божьи, мы праведники Божьи. Наш дом на небесах. Однажды Иисус появится. Он придет и соберет нас. И мы навсегда будем с Ним. Аллилуйя. Наш дом на небесах. Мы здесь, на этой земле, только для одной задачи. Чтобы вытащить других людей. Чтобы спасать других людей. Чтобы помочь другим найти дорогу в отчий дом. Алло, у нас есть отчий дом. У нас есть отцовский дом на небе. Наш дом на небесах. Считай нам это место. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего. Алло, если ты воскрес со Христом. Алло, если вы воскресли со Христом, если вы искуплены Его кровью, если вы очищены Его кровью, то вы воскресли со Христом. Он посадил нас одесную собой. Написано, ищите горнего, ищите только Божьего, ищите только чистоты, ищите только праведность, ищите только вещего. Только то, что приведет и способствует вашему наслаждению и наследию на небесах. Ищите небесное благословение. Ищите небесный дом. Пускай ваш взор, ваша концентрация будет небо. Небо ждет меня. Небо! Пускай самое большое ваше стремление останется небо. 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 Небо! Я должен встретиться со Христом. Алло, этот мир не будет навечно. Никто из нас в этом мире не будет больше, чем 100 лет или 200 лет. Мы не будем здесь жить вечно. Этот мир проходящий мир. Мы все останем этот мир. И нас забудут. Но если мы будем жить для Бога, нас не забудут. Но кроме того, там есть жизнь, который ждет нас, который не закончится никогда. Алло, написано, если вы воскресли со Христом, ищите только горнего. Ищите только угодить небесного Бога. Ищите только угодить Ему. Считай дальше. Где Христос сидит одесную Бога. Где Христос сидит одесного Бога. Где Христос сидит. Ищите этого. Ищите туда попасть. Ищите, живите вашу жизнь так, чтобы вы могли быть уверены, что я попаду туда. Живите вашу жизнь так, чтобы ваша совесть не осудила вас. Живите вашу жизнь так, чтобы вы знали, что Бог сидит на небе. Он видит каждый ваш шаг, и Он осудит вас однажды. Он оправдает или осудит. Живите вашу жизнь так, чтобы Христос мог объятиями встретить вас на небе. Ищите горнего. Считай дальше.
О горнем помышляйте, а не о земном. Даже в вашем помышлении Библия говорит. Даже когда мы думаем, даже наши мысли. Как это о горном Библия говорит, только помышлять, даже не о земном. Когда я зарабатываю деньги, зачем, какие мои мотивации? Чтобы я стал крутым, чтобы я мог хвастаться и мог показать, какой я. Нет! Если я зарабатываю деньги, я зарабатываю и размышляю о горном. Что это значит? Сколько добро я могу делать этими деньгами? Скольким людям я могу помочь этими деньггами? Скольким счастьем я могу принести людям? Скольким улыбкам, радости я могу получить? Вот о горном помышлять. Сколько я смогу накоплять себе богатство на небеса? Сколько сокровища я могу себе накопить на небо с этими деньгами? Это не значит, что не работать. Это не значит, что не общаться с миром. Общайтесь с миром, зарабатывайте деньги. Но конечный итог какой? Оно должно быть горное, небесное. Но если твое конечный итог только земное, вся твоя жизнь пройдет землею. Вся твоя жизнь пройдет смертью. Вся твоя жизнь пройдет, и следа даже не будет. О горном помышляйте. Что мотивирует вас вашим действиям? Что толкает тебя действовать, как ты действуешь? Есть ли что-то, кроме этого земного, низкого? Есть ли что-то вечного? Есть ли у тебя вечное призвание, вечные цели, вечные вызовы? Что да, я знаю, почему я живу. Я это делаю, чтобы Бог мог улыбаться, быть доволен мною. Я это делаю ради Бога, чтобы Он мог радоваться мною, чтобы Он мог торжествовать, что я угождаю Его. О горном размышляйте. Читай дальше. Ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Слушайте, если вы христиане на самом деле, истина заключается в том, что наша жизнь, настоящая жизнь наша, это не плоская жизнь, которая здесь на земле. Настоящая наша жизнь закрыта во Христе в Боге. Наша настоящая жизнь закрыта в Боге. Поэтому ими мы двигаемся, ими мы существуем, им мы дышим, им мы имеем наше существование. Мы ничего не хотим делать вне Бога. Он есть наша жизнь. Он умер за нас. И теперь мы живем, чтобы Его жизнь проявилась через нашу плоть. Аллилуйя. Вот почему мы живем. Мы умерли. Мы не хотим жить свою собственную жизнь больше. Нет, мы хотим возвещать славу того Иисуса, который добровольно умер за меня. Когда я был пропащим, я был грешником, я никому не нужен был. Он нашел меня, Он пролил свою кровь за меня, умер за меня на крест. Поэтому я и живу сегодня только для Него. Ваша жизнь также должна быть только одна цель, только одно стремление жить для Него. Потому что если бы не Он, у вас не была бы жизнь. Два человека быстренько ко мне. Посмотрите эту иллюстрацию. Скажите, это Иисус, а это грешник. Он убийца, Он грешник. Он виноватый. Я судья. Смотрите сюда. Мы все такие грешники. И вы знаете, что любой грех для Бога, любой грех, это смерть. Возмездие за грех — смерть. Любой грех заслуживает смерть. И потому что он признан грешником, он должен умереть. Мы все такие. Нету ни одного праведного. Мы все грешники. Значит, мы заслужили смерть. На колено. Все, умереть. Приговорен. Грех приговаривает каждого грешника к смерти. Каждый грешник обречен на смерть рано или поздно. Если Иисус не придет в его жизнь. И тут Иисус приходит. И приходит к Богу. Скажем, что я Бог судья. И говорит: Бог, пожалуйста, ты тут стань на колени, молитве ко мне. Пожалуйста, спаси его. Спаси его. Я дам свою жизнь. Только опусти его. Убей меня лучше. И Бог сказал: хорошо, ты это делаешь сознательно? Он говорит: да, я лучше умру.
И Бог его говорит, хорошо, опустите его. Живи. А Иисус, распляните его. Бакс. Все вы видели крест. Его убили за греха этого, который виноват. И за всех, кто будет жить после него. И поэтому мы все в его лице грешны. Мы заслужили смерть. Мы должны были умереть. Но теперь он взял нашу смерть на себя. Мы взяли теперь его жизнь. Теперь слушайте сюда. Ответьте на мой вопрос. Жизнь теперь, который он уже умер, скажем, уже умер, Иисус умер. Так? Да, Иисус умер за него. Теперь я живу, и он живет. Теперь слушайте меня, пожалуйста. Эта жизнь, которую он теперь живет, чья это жизнь? А? Конечно, Иисуса. Если он ошибется и подумает, что нет, это же моя жизнь, я живу, то значит он бессмысленный человек. Он неразумный, абсолютно дурак. Почему? Потому что он забил то, что для него было сделано. Что его жизнь уже расстрелили в Америке, только что одного казнили. Представьте себе, что вместо него кто-то другой пришел и говорил: Тимофей, ты иди гуляй. Если это Тимофей теперь будет гулять и думать, что это он заслуживает такой крутой, то он просто с ума сошел, он просто не понял. То же самое с нами. Иисус умер за нас. Теперь жизнь, которую мы теперь живем, это не наша с вами жизнь. Это жизнь Его. Поэтому мы живем эту жизнь уже теперь в честь Иисуса. Поэтому мы являем и демонстрируем принципы Иисуса, святость Иисуса, характер Иисуса, чтобы весь мир увидели этого характера. Не моего уже, я не хочу жить для себя жизнь, а характер и жизнь того, кто умер за меня. Я хочу явить Иисуса. Он есть моя жизнь теперь. У нас с вами нет уже своих собственных жизней. Поймите это раз и навсегда. И всякий, слушайте внимательно, кто пытается еще жить своей мирскую, собственную жизнь, забывая об Иисусе и не проставляя Иисуса в его жизнь, слушайте сюда, он попадает в сеть Содома. Вот таких людей, которые любят жить для себя, не жить, прославляя Христа, их Содом тянет и тащит пропасть. Поэтому я проповедую на теме «Сидя у ворот Содома». Вопрос к вам всем. Где ты теперь сидишь? Сидишь ли ты застрахован в Царстве Божьем, или ты сидишь в пропасти у ворот Содома? Как твоя жизнь? Жизнь мира сего? Жизнь для себя? Или жизнь возвещающего Христа? И когда ангелы пришли к Лоту, сказали: Бог хочет тебя вывести, потому что он разрушит Содом. Знаете, что самое печальное? Когда в 14 стихе он пошел к своим, потому он уже успел, Лот уже успел отпустить корни в Содоме. Он уже выдал своих дочерей замуж за мирских неверующих. И когда он пошел к своим зятям и своим дочерям, чтобы их вытащить, что давайте убежим отсюда, чтобы нас не уничтожили вместе с городом, они сказали: ну сказки, что такое уничтожение, какое уничтожение? Какое уничтожение? Ну старик, очнись, ты остался от жизни, короче. Остался от жизни. Вот так и говорят о нас сегодня. Какой ад? Ну какой рай? Остался, брось это дело.
Жить надо, а ты мне о рае рассказывай об аде. Вот тут мне надо жить, понимаешь? Алло! Если ты говоришь так, то ты не первым, кто это такое говорил. Те, которые говорили такое до тебя, мы знаем, где они сейчас кипят. Озеро огненное. Они теперь кипятся там. Алло! Рай реальный. И ад тоже реальный. Открой мне 2 Коринфянам 6 глава. Послушайте это внимательно. 2 Коринфянам 6, 14 стиха по 18. Быстренько считай. Библия предупреждает нас, чтобы мы не совершили ошибку Лота. Вы знаете что? Когда, слушайте внимательно, это очень серьезное дело. Когда Бог уже вытаскивает их, Бог сам может спасать их, то уже невозможно было их вытаскивать. Вы знаете почему? Дочки остались с зятями. Они даже уже не верят этому делу. Они думают, что это сказка. Они думают, что как это так? Никогда такого не было. Никто еще, какой дождь неба, огненный еще причем. Ну, сказка, ну, придумали. Вот эти религиозные фанаты, они все такие странные. Что он рассказывает? Что он рассказывает? Ну, прикинь, да? Нам не надо прикинуть, он уже за нас прикинул. Он есть тот Бог, который знает вчера, сегодня и завтра. И Он открывает нам будущее, что так и будет, никуда не денется. Алло, этот мир идет по гибелю без Иисуса Христа. Держите за Иисусом покрепче. И будьте осторожны, друзья, чтобы не выйти замуж за миром всем. Чтобы не выйти замуж за мирской системой. Чтобы не превратить свой образ жизни в мирской образ жизни. Будьте уверены, что вы, живя в этом мире, ваше сердце и ваша душа укреплено на небе. О горном помышляйте. Мы живем в этом мире, но наше стремление, наши цели, наши мечтания в жизни небесное. Это важно. А то если вы потеряете это устремление, ваша душа укреплена на небе, вы все опустите на землю, и этот мир поглотит вас. Считай это место, представляете? 2 Коринфянам 6 глава с 14 по 16 стихи. «Не преклоняйтесь под чужое ярмо с неверными, ибо какое общение праведности с Библия говорит, не беззаконием?» преклоняйтесь чужое ярмо с неверующими. Слушайте сюда. Всякий раз, когда верующие люди начинают делать то, что делают неверующие, жить не расписано, как все живут, пить, как они пьют, блудят, как они блудят, и так далее. Всякий раз, когда неверующие начинают делать то, что неверующие делают, это значит, человек этот, он отпустился высокого места на низшее место. Поэтому написано, что что? Какое это слово там? Не преклоняясь. Это то же самое, что человек преклоняется. Он был на высоту и теперь преклонился. Он отпустился. Он сгибал себя. Он пошел к компромиссу. Это значит, вы были посажены на небе и вы преклонились. Вы сами себя оттуда сняли. Читай дальше. «Ибо какое общение праведности с беззаконием?» Какое общение может быть праведности? Мы же носим праведность. Мы носим жизнь Иисуса. Это праведность. Как эта праведность может быть одно и то же? С кем? Беззаконием. Считай дальше. «Что общего у света с тьмою?» Что может быть общего у света с тьмой? Поэтому не войдите в общение тесное, душевное с этим миром. Вы другие, мы другие, наши цели небеса, наши цели другие. И у мира цели совсем другие. Это эгоизм, это самолюбие, это самоудовлетворение, это я. Это они толкают только себя, а у нас другая. Мы хотим только Иисуса, мы хотим прославить только Царство Божие, мы хотим помочь только другим, мы хотим жить, чтобы всем было хорошо. Мы не думаем только о себе. Дальше. «Какое согласие между Христом и Велиаром?»
Или какое соучастие верного с неверным? Какая совместность храма Божия с идолами? Ибо вы храм Бога живого, как Поймите, верующие, мы храм Бога живого, Бог в нас живет. И вы должны защищать это, сберегать это дело. Ибо вы храм Бога живого. Как сказал Бог, вселюсь в них, и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом. Бог уже селился в нас, нам повезло. И давайте будем защищать это качество, это достоинство. Не позволим дьяволу украсть. Не сидите у ворот Содома. Содом – это пропасть, которая потом поглощает без жалости. Открой, пожалуйста, 1 Иоанна, 2 глава, 15 по 17 стихи. Каким способом же дьявол ловит верующих? Каким образом Содом тянет верующих туда, в эту пропасть? Вы знаете, когда Бог уже освобождал Лота, его жена, она вроде бы выходила физически, да? Потому что она была с ним, она жена все-таки. Но ее душа, ее сердце было там. Каким образом мир берет нас? Чтобы наше сердце, наша душа не осталась в миру, чтобы вы не попали в эту пропасть. Считай это место Писания, 2 глава, 15-17 стихи, 1 Иоанна. Не любите мира, не того, что в мире. Вот. Проблема жены Лота, когда они уже выводили их. Вы помните эту историю, да? Они уже выводили их, уже все, ушли с Содома. Но даже на дороге к их избавлению, эта жена Лота смотрела назад. И когда она смотрела назад, что с ней случилось? Она стала соленым столбом. Она просто стала памятником. Она просто умерла. Она просто стала, столбом, каменным стала. Просто стала каменным. Почему? Что понимает проблема, которая была? Она вышла физически из мира, но душевно она не вышла из мира. Послушайте внимательно. Вы можете ходить в церковь. Вы можете здесь быть физически. Но если ваша душа не утверждена в Боге, если ваше сердце и совесть не укреплено во Христе, Бог смотрит наши сердца. Если вы не любите Бога, а наоборот мир любите, это потом, когда Бог хочет спасать своего народа и хочет собрать верующих, вы не сможете подняться, потому что мир затянет вас назад. Жена Лота вышла вроде бы физически, но ее сердце, душа-то осталась в Содоме. Поэтому поражение пришло к ней. Считай это стихи еще 15. Не любите мира. Первое, через любовь к миру. Хорошо, что у нас есть машины. Хорошо, что у нас есть дом, шикарные квартиры. И Бог это все дает нам, чтобы мы наслаждались. Но, друзья, не позвольте себе влюбиться в них. Низкие вещи. Вещи мира сего, они только для использования наши. Не любите мира, пускай это не будет ваша жизнь. Любите Христа, любите Бога. Поэтому вы сможете расстаться запросто с вещами мира сего, если надо. Потому что вы не любите их. Вы просто управляете ими. Вы господин над ними, они не господин над вами. Но есть люди, которые любят вещи мира сего. Они служат деньгам, вместо чтобы деньги служили их. Hello, друзья. Те не должны служить деньгам или материальным вещам мира сего. Они предназначены, чтобы служили нам, тебе и Богу. Поэтому богатство это не грех, но любовь богатства, Бог не грех. Мы призваны любить Бога и использовать богатство во славу Его. Поэтому люди, которые любят мира, с ними происходит то же самое, как с женой Лота. Считай дальше. Кто любит мир, в том нет любви отчей. Либо то, либо другое. Либо ты любишь Бога, либо ты любишь мир. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего. Вот три вещи еще, которые дьявол использует, чтобы затащить людей в Содом. Первое, похоть очей. Есть люди, есть три вещи, которые управляют людьми в этом мире.
который дьявол использует, чтобы держать людей. Поход ушей. Что это обозначает? Люди, которые контролируемы, то, что они видят. Они не контролируют свои глаза, а поход диктует им их желание. Допустим, я смотрю на водку, поход мне говорит, выпей, я не могу контролировать себя. Я не господин над водкой, а водка уже стала моим господином. Я стал рабом похоти своей ушей. Я вижу женщину, чужую женщину на улице, и я смотрю и бегу за ней. Шуш, я ее не затягивал в комнату, или проститутками бегаю и так далее. Что это такое? Поход ушей. Что такое поход ушей? Значит, я гуляю, это значит, что я уже не господин своей жизни. Бог не мой господин, а это поход, то, что я служу, то, что контролирует меня, это уже стал моим господином. Я раб тому, что ты служишь. Вообще-то слушайте сюда. Вы раб тому, чему вы служите. Если вы служите сигарету, вы раб сигареты. Вы служите алкоголю, вы раб алкоголя. Вы служите Богу, вы раб Бога. Вот я лучше буду рабом Бога, чем рабом чему-нибудь. Денег и так далее. Представляете, что ты раб денег. Деньги это бумага. Бумага. Ты раб бумаги. Горе тебе. Стыд. Или ты раб похоти. Ошей. Вы должны быть свободными. От всего. Только зависимы от царя царей. От которого жизнь сама идет. Поход ошей это первая приманка дьявола. Вторая приманка дьявола это поход плоти. Чем он тащит людей в Содом. Что такое поход плоти? Плоть хочет, желает иметь то. И ты не можешь себя контролировать. Плоть твоя просто берет секс, порнография, что там еще бывает? Обжорство, одежда. То есть ты раб, ты не можешь делать без этого все. Если тебе говорят, что нельзя, или ты не можешь, и тебе невозможно, ты просто становишься бесноватым конкретно. Значит, у тебя проблема. Значит, поход плоти есть твой Бог, но вовсе не Бог. Вы знаете, многие из нас, если нам надо было выбрать между прийти в церковь, или что-то делать, что-то Божье, или идти на работу, или что-то мирское, мы выберем мирское, потому что Бог не навязывает. Раз Бог не навязывает, значит, можно отмахиваться от Бога. А это значит, что Он не твой Бог, Он не твой господин. То, что есть твой господин, ты добровольно это делаешь. И третья приманка дьявола – это гордость житейская. Многие из вас не знают, что такое гордость житейская. Это гордость, когда просто есть сила бесовская, которая руководит некоторыми людьми. Люди, которые просто гордятся. Все, это просто как одержимость другая. Ты гордый и все. Ты не можешь ни смиряться, ни извиняться перед людьми, ни попросить прощения, ни прийти послушать другого, ни согласиться с мнением чужим. Это значит, ты просто проклятием конкретным. Гордость житейская, это третья приманка. Гордость, житейская гордость. Чтобы тебя видели, я крутой и все. Остальные дураки. Гордость житейская. Это проблема. Может быть, у вас нет, но есть люди, которые именно в этой категории люди, в этом категории, в этом мире ходят. Один человек, я с ним ехал в машине, я ему говорю, у него такая проблема. Ну, я не хочу сказать, но у него ужасная проблема. У него, на грани разбития семьи вообще-то. И он говорит, пастор, вы знаете, я прошу вас молиться только из-за того, что некуда больше деться. Вообще-то я не верю в это все. Я думаю, что я Бог своей жизни сам. Я говорю, вроде бы вы разумный человек, извините, я не хочу вас обижать, но вы говорите теперь, как вообще, как вы можете быть Бог своей жизни, когда вы завтра разбьетесь в машине и вас не будет? Бог пришел, Бог умер, значит. Я не то имею в виду. Как это не то имеет в виду? Как это не дурак, настоящий. Бог соберет твою защиту, и ты не проснешься завтра, и все. Я Бог твоей жизни. Дурак какой-то появился. Как это ты мог быть Богом своей жизни, когда ты не можешь жить вечно? Если ты Бог, тогда сотвори, чтобы солнце не было завтра.
Ele should be, should be mir, should be Ucraina sta l'America in posto zapre. Bom, ne pastor ni to imei vidu što ja sam душевный дела у себя, никто мне не поможет. Вот у тебя проблема сейчас, сам ты реши. Зачем ты меня позвал? Реши. Реши. Некоторые люди, насколько они помрачены разум, и это называется гордость житейская. Это просто гордость житейская. И они не хотят признаться в том, что они гордые. И вы знаете, люди, которые не хотят, не могут исповедовать свой грех и признаться в том, что они не такие, уже. Это проблема гордости. Если вы находите человека, который говорит, я Бог своей жизни, значит, он просто одержимым духом гордости. И это есть 3-4 вещами, которые дьявол держит в мире, которые дьявол возит людей в ад. Это через любовь к мирским вещам, любовь к мирским вещам, поход очей, поход плоти, и третий через гордость житейская. Братья и сестры, не дружите с Содомом, друзья. Не дружите с Содомом, есть избавление на Сионе. Не дружите с Содомом, потому что есть рай, который можно наследовать. Вы можете пренебрегать ад навсегда. Не дружите с Содомом, потому что Содом утопляет всех, кто дружит с ним. Не дружите с Содомом, друзья, потому что бесы там ждут, чтобы растязать вас в кусках и издеваться над вами. Не дружите с Содомом, потому что Содом уничтожает всех его жителей. Не дружите с Содомом, потому что Содом, она проливает огненный дождь на тех, которые дружат с ним. Hello, найдите Христа, и пускай ваше стремление, ваша жизнь будет устремлено на Бога, на Христа Иисуса. Потому что когда явится Христос, жизнь ваша, тогда вы явитесь с ним и прославьте с ним. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться. Кому-то из вас надо покаяться. Кому-то из вас надо попросить прощения. Кто-то из вас уже отступил от Бога. Кто-то уже скомпрометировал свою жизнь. Кто-то пришел первый раз. Надо просто знать, признаться Богу, что Господь, я грешник. Прости меня. У меня поход очей. У меня поход плоти. У меня житейская гордость. У меня любовь к миру. Господь, очисти меня. Прости меня, Господь. Нам надо каяться и попросить Бога, чтобы Он очистил нас, чтобы Он закрыл нашу жизнь во Христе Иисусе, чтобы мы могли утвердиться в Боге, могли смотреть на небо и устремиться к вечному во Христе Иисусе. Мы склоняем наши головы и мы молимся все, пожалуйста. Посвятите себя Богу, скажите Богу, я не хочу сидеть возле Содома. Я хочу удалиться от Содома, Господь. Я хочу удалиться от Содома. Я не хочу в ворот сидеть. Я хочу в царстве Твоем, быть уверен в Твоем царстве. Я хочу быть утвержден в Твоем царстве. Давайте смиримся перед всемогущим Богом и попросим Него, чтобы кровь и смерть Иисуса не была зря в нашей жизни. Отдайте ваши грехи, ваши проблемы на крест Иисуса. Чтобы Иисус собрал все, потому что Он уже умер за вас. И чтобы ваша жизнь была полностью посвящена Ему. О, Иисус, помоги нам. О, Иисус, помоги нам. Умоляем Тебя, Господь, очисти нас. Избавь каждого человека от всякого дела дьявола, от всякой приманки сатаны. Я разбиваю всякие оковы сатанинские над людьми, народом Божьим. Во имя Иисуса я разбиваю всякие твердыни ада. Господь, очисти нас. И утверди нас, Господь, на Сион.